Всем привет, с вами Каприз И просто Илья. и канал Forever. Подписывайтесь, ставьте большие пальцы вверх и комментируйте. Сегодня мы вам покажем механизм под названием камин. Нашли мы его у Пела. Вот. Строится он довольно просто и незатратно, кстати. Можно ставить там на серверах, в одиночной игре, ну, как хотите. Смотрите, нажимаем, он задвигается. Нажимаем, отодвигается и загорается. И после того, как мы нажали кнопку, он обратно не задвигается. А вот с помощью этого у нас вот здесь вот факелы стоят. Один факел загорается, а другой нет. Ну, давайте перейдем к сути. Сейчас я покажу, как его строить. Так, сначала мы делаем арку. Вот такой вот. Сразу можно поставить кнопку. Сейчас, подождите, секундочку. Кнопку. Все, поставили. Дальше 3 блока на 4-м ставим. 1, 2, 3, 4. Ставим липкий поршень. Вот. Вот так вот он идет. Потом Да, обязательно здесь липкий. и вот сюда. Вот, чтобы на 1 блок подальше был. Потом под ними ставим 2 красных факела. Потом 1 блок. 2 вот так. Здесь красный факел. И здесь красный факел. Проводим вот здесь. 2 блока так. 1 вот так. Проводим. Кнопки. Все у нас. Дальше берем вот так вот проводим. Так, где у нас поршень? Вон там будет поршень. Давайте сначала поршень поставим как раз. Так, здесь у нас будет липкий поршень. И на нем. Да, ребят, как вы заметили, я поставил текстур пак. Мне он очень нравится. Так, где у нас? Вот он поршень, значит у нас... Давайте как-нибудь осветим, что ли. А то, если вам не видно. Так вот, осветим голову сторону. Вот так вот. Дальше. Ставим вот так. Проводим. Проводим. Все правильно работает. Так, дальше мы ставим повторитель на задержку 1. Просто не кликая по нему. Вот, все горит. Дальше мы берем раздатчик и вот огненные шары. Я возьму 2 стага. Ну ладно. Так, заполняем. Ставим 1 блок, который не горит. Это ни в коем случае не дерево. Ну, я поставлю блок железа. Или кварцевый блок поставлю. Вот. Новенький как раз. Вот и все. Смотрите, бац. Задвигаем. Отодвигаем. Задвигаем. Отодвигаем. Ну, это можно вот так вот закрыть. Вот так вот. Ну все, всем пока. До скорых встреч.